Вітання з вами Василь Звєрєв і програма Життєві історії. Колись відомий письменник Михайло Булгаков говорив: немає на світі кращого міста, ніж Київ. З тих пір минуло майже століття, а Київ і досі залишається одним із найкрасивіших міст Європи. Сьогодні у програмі про Київ і його мешканців, вустами композитора Володимира Бистрякова. Димере, ви корінний киянин, і в принципі, так чи інакше, Київ поруч з вами все ваше життя, і я точно знаю, що ви дуже любите це місто і впевнений, що воно відповідає вам. Киев действительно безумно люблю. Это мой город, по моему ощущению. Я от, из него никогда не хотел никуда уехать. И когда у меня была в свое время возможность уехать отсюда и начать карьеру в Москве, в Москве э, как, собственно говоря, и многие отсюда у, уехали киевляне, то у меня даже не, не было насчет этого вопроса, потому что я не мог понять, как я могу поменять комфортность, эту атмосферу Киева, которая присуща только этим местам. Только этой Владимирской горки, только этим склоном Днепра, только этому подолу, только этой беседке. Киев это моя и малая родина, и большая родина. И я к нему не, не устаю признаваться в любви. Мы сидим в тех местах, где было, проходило детство. За моей, спиной, за моей спиной были стены, высокие достаточно стены, где-то так 3-4 метра. Это были остатки бывшего концентрационного лагеря для австрийских военнопленных еще с Первой мировой войны. И там были замечательные такие значит, подвалы, там были какие-то чердаки в этих самых за этими стенами и в которых мы любили любили лазить, когда были маленькими и находили какие-то совершенно потрясающие вещи. То какую-то старую шпагу находили, то находили штыки, то находили находили немецкие каски, поскольку это был конец 40 40-х -го годов, еще только война война закончилась. Вот и здесь э, здесь ходили инвалиды. Допустим, я помню дядя Володя был такой инвалид, который приходил без одной ноги, фронтовик свежий, как говорится фронтовик. Только что, да? Вот где-то год два тому назад из из боя. Вот он собирал вокруг себя ребятню и на какие-то свои копейки, значит, он всем покупал какие-то леденцы, понимаете. Здесь стояли такие вот маленькие передвижные тележки и с такими вот большими колбами стеклянными, в которых находился сок. И вот так открывался кранчиком, этот сок, значит, продавали. Три стоило 3 копейки, 5 копеек, сок стоил, по 10 копеек, бешеные совершенно деньги. Ну вот, и это все было здесь. Здесь всегда было много очень народу. Здесь появились первые иностранцы. Это была вообще особая статья, так сказать, в моей жизни, особый, особая страница, потому что это был 56 или 57 год после фестиваля в Москве. Как-то приоткрылся железный занавес, и, значит, пошли первые иностранцы. И я до сих пор помню своего первого в жизни увиденного мною негра. Это был, видно, богатый человек, у него был индивидуальный тур заказан. Значит, приехал зим, такой он вышел из него большой, высокий такой, и сразу образовалась толпа. И наиболее такие шустрые хлопцы старались к нему прикоснуться, чтобы посмотреть, пачкается он или нет. Вот. Так что мы сразу освоили новую для себя специальность полукриминальную. Это была форцовка, в ее, так сказать, зачаточном состоянии. И, знаете, забегая вперед, я хочу сказать, что у одного из моих друзей лежит даже дело, заведенное на меня в милиции, потому что я поплюжил, как говорится, образ советского пианиста. Там, или там школьника еще, я был, еще не был пионером, потому что мы бегали за этими иностранцами, обдирали их как липку, собирали, значит, клянчили их значки, марки, монеты, а самая большая, значит, для нас была радость, это найти, добыть жвачку. Потому что тогда жвачек не было и близко, и в помине, что такое, а у них были жвачки. И это было все, за жвачку можно было, как говорят, продать родину. Когда мы бегали за этими иностранцами, бабушке страшно не нравилось, то, что на нас устраивались облавы милицейские и все. И вот такая картина, как правило, здесь такая, значит, бежит впереди шпана, кричать, а та с бабкой, за, за шпаной бежит милиция, а за милицией бежит бабушка моя с дрючком. И понимает прекрасный милиционер уже сейчас попадет. И им попадет, и шпане попадет, и иностранцам, потому что бабушка была такая, она входила в раж. Вот, ее называли мадам Бойко, еще так старый режим, ее подружки-соседи. Так что все детство прошло вот в этих, на этих склонах. Мы всегда катались, вы знаете, как делали? Мы выдирали какой нибудь допустим, герец небольшой с корнями, подкладывали себе вот так вот, как ведьба на метле. И вот, вот там, где бесед когда там началась такая, значит, большая длинная скользинка. Мы, значит, по ней катались, вот под этой самой ледяной скользинкой. Так что это все, это все мое родное. Это самое, что не из Киев. Тут особая атмосфера, атмосфера тишины. Вот вы заметили, на работу целуются, да, потом дальше целуются люди. Вот как-то это вся место, оно располагает тому, что быть в каком-то очень таком интимном, приподнятом таком настроении любви. Вот здесь не надо суетиться, здесь нужно сидеть, послушать, послушать вечность, послушать Киев, как он, звучит. И отдаленный голову, и увидеть, что Днепр там на горизонте есть. Знаете, это все действительно замечательно. Всегда здесь было хорошо. Знаете, после того, как разрушили эти стены, после того, как восстановился Михайловский собор, оно приобрело еще, так сказать, более красивый вид, потому что ну, было некрасиво. Но узкая аллейка, здесь стены, и там вместо Михайловского собора были теннисные корты. Теннисные корты, на которых мы бегали малыми, занимались, и только одна трапезная сохранилась вот старого Михайловского монастыря. В ней что-то хранили там какой-то инвентарь, и чудом ее не разрушили. Но ну, потом восстановили этот самый Михайловский монастырь. Я считаю, что правильно сделали. Вот. Ну и фуникулер, конечно. Без фуникулера как же можно ощутить Владимирскую горку, центр, все это. Это особое, так сказать. Ну где фуникулер еще есть? Ну в Грузии есть фуникулер, да? Где там еще есть? Ну есть в Париже фуникулер, я знаю. Да вот так раз, два, три я общался. Так что это вот такие уникальные совершенно киевские места. Я безумно люблю Киев. Володимир Бестряков. Украинский композитор. Заслуженный артист Украинской РСР. Автор инструментальных творів Музики до драматичних вистав і естрадних шлягерів. У його творчому доробку музика до більш ніж 20 кінофільмів і 36 мультфільмів. От на углу. в Михайловской площади и Десятиной улице, тогда она называлась «Жертв революции». Такое название было э, интересное. Так вот, там был дворец пионеров, двухэтажный дворец пионеров, куда моя бабушка меня, так сказать, уже обессилила того же от своих погоней тут вот по этим склонам, значит, да, и, и понятно, что рано или поздно я попал бы в милицию, мог бы в колонию для малолетних, это все могло быть. Вот, потому что у меня была, конечно, вокруг меня шпана криминальная. Вот она меня насильно отдала в кружок, музыкальный кружок. Причем это был кружок такой, что там мы изучали драматургии, мы э, учились на актеров на маленьких, мы там рисовали, мы там писали музыку, мы там обучались игре на фортепиано, мы учились танцевать. То есть вот такая вот, будем говорить, универсальная подготовка, и мы с этим кружком объездили фактически все театры города Киева, где мы только не выступали. Я помню, я играл две роли. Од, один, одна роль у меня была мячика, у меня был такой, я, голова торчала, был такой огромный мячик, и ножки там где-то телепались. Я, значит, мячиком что-то и пел, что-то плясал. И вторая, значит, я был маленьким козленочком, которого не съел волк волки семеро козля, значит, я там, мама, я тут, кричал. Вот до сих пор помню, как я кричу, мама, я тут. Я это кричал и в театре Франка, и в театре Лисе Украинки, и в оперном театре, и в Октябрьском дворце, где мы выступали. Знаете, любая музыка, любое вот что такое новое, когда после этой вольницы, после этих хулиганов, врага, так понять, а сколько мы когда ожидали первомайские демонстрации, мы себе здесь делали так, значит, мы брали резинки, вытягивали из трусов резинки, значит, нацепляли их на пальцы, а между резинками были скобочки такие. И мы, мы были хулиганы, мы стреляли шарики, так, бизж, и у кого-то шарик лопался, и у нас было счастье жуткое. Но иногда это все качалось мордобоем радостным таким. Но вот это этого всего бабушка меня увлекла в этот самый кружок. Я как-то втянулся, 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 начал писать музыку. Ну, я часто рассказываю, что первое то, что я написал, посвятил бабушке, это был похоронный марш. Вот, значит, это было 8 марта, я ей, значит, преподнес похоронный марш. Она, значит, поначалу так была обескуражена, это, с всего это в ночи. Но я был такой малый, шкадливый я говорю, бабушка, знаешь, ты когда умрешь, ты же не услышишь. А сейчас, пожалуйста, композитор живой, ты живая. И марш тебе есть, понимаешь? И когда у меня был день рождения, собирались все соседи, у нас, значит, мы жили одной семьей, такая была очень разношерстная компания в, в квартире. Вот собрали все соседи, и бабушка меня усаживала, говорит: вот внучек мне про запас приготовил, похоронный марш. И все радостно обливались слезами. И значит, я а, Бара-да-ра-да-ра, ра что-то такое там, похоронная игра. Вот это была моя такая так, мой ответ чем Берлену, значит, за то, что меня у, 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 убрали с улицы. Вот это было первое. Но я писал мазурки, я писал песенки. И, значит, как-то меня заметили, в общем, сразу возвели в ранг... Эм, этих вунд, вундеркиндов. Да? И вот на этой же горке меня и снимали в 56-м году, по-моему. Вот мой рейтинг резко повысился, резко в глазах моих одноклассников. Я уже был -то первый или второй класс, потому что нас снимали с учебы. А это же праздник, когда же типа ура, училка заболела. Нас снимали, мы ходили, значит, на съемки, и меня безумно уважали, и каждый старался со мной подержаться за ручку, поставить в кадре постоять и посмотреть. Ну, как селфи сейчас делаю знаете, совершенно идиотские. Вот то же самое. Да-да, значит, посмотреть. По классу рояля Вова занимается у Николая Осиповича Сильванского. Вова Быстряков часто бывает во дворце пионеров. Сейчас он сыграет своим друзьям сочиненную им «Мазурку». А тогда, поскольку не было телевизора, было кино. Да? И вот в кинотеатрах в Киеве было то ли 130, то ли 140, то ли 160, я не знаю, но большое количество кинотеатров было. Вот в Владимирской горке сейчас там, где этот самый украинский дом, там стоял летний кинотеатр. Такой очень хороший был, мы канали туда. Что такое канать? Это пройти без билета. Значит, мы через подкапывались под, под, под заборы, Значит, мы лезли через, через эти самые, через заборы. И вы знаете, много лет спустя я написал песню, потому что мне попали стихи, замечательный киевского поэта Александр Ватареева тоже киевлянина, который безумно Киев любит. И они начинали словами в кинотеатр «Буревестник» после той большой войны. За полпачки Беломора проходили пацаны. Песня называлась «Леди Гамильтон». И мы, я ее сразу написал очень быстро, потому что как-то стихи легли на душу, легли вот на это киевское, понимаете, жизнь на эту киевскую, на это житье. Где-то за окном, словно за бортом, вдаль плывет мое детство. Леди Гамильтон, леди Гамильтон, я твой адмирал Нельсон. Как она ждала, как она звала, как она пила, Леди Гамильтон, леди Гамильтон, ты была в моей жизни, где-то за окном, словно за бортом, там плывет мое детство Леди Гамильтон, леди Гамильтон, я твой адмирал Нельсон. Как она ждала, как она звала, как она делает. Леди Гамильтон, леди Гамильтон, ты была в моей жизни. Я поступил э, уже в музыкальную школу. Я поступил как пианист. Это, я даже не помню, какой это был год. Это было замечательно, потому что это была школа десятилетка имени Лысенко. И мы там обучали всевозможным предметам, и общеобразовательным, и музыкальным. Я туда с удовольствием ходил. Я уже был первый класс или второй класс. И вот нас отобрали, отобрали самых лучших, самых лучших, значит, на, для приветствия э -э, партийно-правительственным там этим самым вождям. Я ожидался приветства Миха Семена Михайловича Буденова из Москвы. И знаете, все было хорошо, значит, я готовился к этому, был страшно горд, пока за два дня до этого события, значит, я умудрился вот здесь с этой горки упасть, ободрать себе все колени, понятно, что пионера с ободранными коленями близко не подпустят к правительственной трибуне, и запахло трагедией, значит, в отдельно взятой квартире коммунальной. Ну, бабушка моя, вот надо отдать ей должное, она два дня колдовала над моими ногами, что-то там мазала, что-то еще, что-то шептала. В общем, за два дня ноги зажили. И вот здесь настал день. Это был праздник 300-летнего соединения Украины с Россией. Приехала большая партийно делегация. Мы идем покричать, у кого в главе демонстрации с букетами цветов, у девочек огромные банты, пацаны, значит, все отглаженные, тутюжины, от значит, все, все зубы проверены, кажется, уши проверены, шеи проверены, чтобы все было чисто. И подходим к трибуне, я вдруг вижу среди этого однообразия габардиновых плащей, а тогда все партийцы ходили в одинаковых серых плащах, таких габардиновых, они как, как братья-близнецы, вот как сейчас в Северной Корее все равно, вот все одинаковые. И вдруг я вижу такие эти усы, на полметра, значит, пиратские такие, значит, вижу эти звезды, понятно, что всех сразу растолкал так, локтями, потому что все сразу увидели. Вот, рванул туда, к этому самому товарищу Буденному, значит, цветочка, я такие шпиндель, шпиндель маленький был, значит, я ему цветочка мне взял на руки поставил. И мы, значит, стоим, смотрим парад, он меня держит. Ну, вот это была такая традиция, значит, пионеров держать. Сталин держал, там Ленин не успел, конечно. Вот, раньше времени склеил коньки, а вот Сталин уже держал. Так вот, значит, и я, значит, думаю, надо же что-то отметиться, как-то, чтобы я же был шкадливый, чтобы как-то, чтобы было о чем рассказать дома. Вот. И я так появился, говорю, Семенный а можно я вас поцелую? Он опешил. А за что? Я говорю, за все и поцеловал его пшеничные усы, как говорится. Вот, после чего мне сразу стало скучно, потому что уже было о чем рассказать бабушке, и все. Вот, меня отпустили домой, и дома, значит, конечно, все собрались, ну, шо там, и когда узнали, что я меня сам Буденный держал на руках, это было, конечно, это было ликование, тем более, что моего дядю держал в подобной ситуации на руках сам Ворошилов. Так что была какая-то такая традиция. Вот по этим дорожкам все детство прошло. Прошагал, пробегал. как-то вот вроде бы ничего не поменялось. Ну, разве что вот этого фортепиано не было. А вот сейчас есть Но фортепиано. Это как рояль в кущах. Рояль в кустах, да, совершенно. Ну, тогда не было, в наши времена такого не было. Тогда была милиция, которая сразу бы забрала бы и фортепиано, и пианиста бы, и сказала нарушение общественного порядка. Да. Как ты вы не любите а, мелодия вечная, вечная мелодия. Знаете, несколько лет назад сделали конкурс на лучшую песню о Киеве. Знаете, к чему пришли все-таки, что лучшей песни Киеве не существует? Вот она вот, она как бы впечатана в Киев, впечатана в, в историю Киева, впечатана в судьбы людей, в каждого из нас. Браво, браво, спасибо. В принципе, музыкантов не принято как-то так просить, особенно их инструменты, потому что это, знаете, считается как-то, ну, может быть, неэтичным. Но в данном случае, я когда увидел вдруг фортепиано, да еще и настроенное, да еще и маэстро, как следует, так сказать, с ним справлялся. И я хотел бы, конечно, вот так, знаете, Джим Сейшн, есть такая тема, да? Я хотел бы просто показать песенку, которую я написал несколько лет назад на стихи Юрия Рыбчинского «Подол, подол». Мы сейчас находимся не на подоле, мы находимся над подолом. Но мы находимся у входа на Подол. Спуститься фуникулером, и уже Подол. Подняшка спуститься по 10-й улице по Андрейскому спуску, и уже Подол. Подол, Подол, наше детство и нас. Подол, Подол, Чатся годы звенят. Подол, Подол, твой изысканный гумор. Ручал не однажды и не только меня. Здесь вечно живут наши детские тайны. Идите сюда и первой любви здесь начало начало. Здесь в клубе щевик мы ходили на танцы, ой. И был нам рад всегда Старый Спасский причал Подол, подол Наше детство и юность Подол, подол Чатся годы звеня Подол, подол Твой изысканный юмор Выручал не однажды только меня здесь в старом дворе Жил веселый отец мой Здесь мама жила Доброты не тая И детям своим Передам я в наследство Любовь к тебе подол в Жизни песня моя Подол, подол, наше детство, юность. Подол, подол, мчатся годы звеня. Подол, подол, твой изысканный гумор Выручал не однажды и не только меня. И не только меня. Мы сейчас находимся на очень историческом для меня месте, потому что именно сюда в этот двор однажды декабря 16-17-46 года въехало такси, в котором счастливый папа держал завернутого значит ребёночка. И все были счастливы. И, значит, и, э, как я понимаю, была первая мысль, что нужно это дело отметить. Закончилось дело тем, что я отсюда из этого свертка выпал в такси и остался там. Машина развернулась, уехала, а вся, значит, наша э, радостная братья поволокла сверток, значит, туда, наверх, чтобы уже праздновать. И потом кто-то спохватился, что, значит, ребеночка-то нет. но рванули туда из, со двора, значит, там уже нас ждал водитель. Не, не, не нас ждал, а родители моих. Сказали, что ребенка же забыли, понимаете. Я, конечно, голосил. Но самое, что интересно, вот, как мне уже рассказывали позже, первое, то, что я вот появившись на свет, я не говорил «А», там «Ва», я не говорил, я сказал «Эй». Чего я сказал «Эй», не знаю, но тем не менее. Вот это мой двор, это мой дом, в котором я, по сути дела, родился. Вот на самом последнем этаже была моя коммуналка четвертый этаж без лифта. Вы знаете, что интересно, в семье у нас было предание, очень неохотно об этом говорили, но моя бабушка, у нее была большая любовь, у нее была большая любовь к хозяину этого дома, еще дореволюционного. И когда э, в 30-е годы его сослали в Аркуту или в Котлас, я не помню, в Котлас, моя бабушка бросила всю семью, бросила деда своего, бросила всех и уехала за своим любимым. Деревьев этих тогда еще не было, был пустой двор, и здесь были люки, люки, в которых были, ну будем так говорить, погреб для каждого был погреб, хранились дрова, потому что отапливалось все это дровами. Вот, и знаете, что интересно, в качестве дров нам привозили приклады от автоматов. У нас были замечательные, конечно, ребята. У нас был Виталик, Виталька головатый. У нас был Толик пузатер. Вот, у нас был Жора покачай стол. У нас был Яшка кагал. Вот ребята, которые... А какая у вас было произведение? У меня, у меня было интересное очень. Песенька. Вовка Песенька. Им, именно с таким вот э, мягким знаком. Знаете, такое Песенька. Вот. И здесь вот на месте вот этого дома, который сзади, был по такой двухэтажный флигель, мезонин. И там был дядя Жора, упойный дядя Жора Столяров, который считался крупным знатоком классической музыки, потому что он говорил, привет, товарищ Бетховен. А никто не знал, кто такой Бетховен. В крайнем случае, знаю, кто такой Шульберт. Шульберт сдали так вообще где-то по слухам. А что такое Бетховен, поэтому он считался крупным специалистом. Он говорит, привет, товарищ Бетховен. Я говорю, привет. Вот, и значит, а, это Вовка Песенька. Вот такие вот дела. Так что меня, как музыканта, немножко жалели, потому что, знаете, такие люди, представители таких трудовых профессий, для них это артисты все-таки что-то несерьезное, типа ноги не моют, понимаете, эти самые носки в, углу валяются, нестиранные. Вот из этой серии. И, тем не менее, двор был дружный. Двор в сообща хоронили, сообща именины праздновали, сообща, так сказать, выпивали и так далее и тому подобное. Я сейчас помню, была свадьба вот именно вот на месте этого двора, Флигин и перед ним такой был большой двор, и там была свадьба, и по, по, этому случаю построили специальный сарайчик для пьяных, куда пьяных свозили штабелями, понимаете? Просто укладывали, как дрова, потому что гулял весь двор, а пьяных куда-то нужно было одевать. А улица сама называлась интересно, она называлась «Жертв революции». Непонятно, каких жертв, с какой стороны, понимаете? То ли жертв от большевиков, то ли жертв со стороны белогвардейцев, то ли от петлюровцев, но тем не как-то потом взяли, переименовали в героев революции. Потом после этого начали называть ее Десятинная улица. Вот она когда-то, по-моему, называлась Трехсветительская, насколько я помню. Вот эта улица. Вот здесь я. Здесь я впервые. Все впервые. Да. Все впервые. Все впервые, Все впервые да. По несчастью, то ли к счастью, истина проста. Никогда не возвращайтесь в прежние места. Идем от моей первой коммуналки ко второй коммуналке. В первой коммуналке я родился, провел детство, а во второй коммуналке я, так сказать, прожил ну, до 40 лет, я знаю, больше, может быть. Вот. Тем не менее, там было 8 соседей, здесь было человек 30 соседей. И, что было интересно, рядом жил хозяин Украины Владимир Васильевич Щербицкий, человек очень вежливый, так сказать, не хапуга, как говорится. Вот, тем не менее, нас охраняли одни и те же милиционеры, но меня охраняли больше, потому что у меня было веселее. Первый этаж, под окнами я сижу, значит, разыгрываюсь. И мне как-то рассказывал мой друг, который учился в 25-й школе. Значит, он говорит, ты знаешь, говорит, меня иногда учительница, если я хулиганил там что-то еще, она брала за ухо, подводила к окну и говорила, если ты будешь плохо учиться, ты кончишь как вот тот вот хлопец, который сидит и целый день дрынькает на, на пианино. Вот тот учился, она плохо, ему ничего не остается делать. Вот что интересно еще, значит, вот этот дом Щербицкого, да, а вот дальше дом, который мы называли инкубатор. Почему? Там жили технички, вообще обслуживающий персонал ЦК, и к ним ходили размножаться милиционеры, которые охраняли Щербицкого. Вот. И поскольку, поскольку э, там у них не было денег на все возможные холодильники, они все продукты держали, по простоте душевно, за окнами, там привязанные в авосько. Знаете, были такие сетки. И однажды, когда Щербинский гулял со своей, так сказать, женой, вечерком такая войско развязалась, и три литра сока с четвертого этажа чуть значит, не упало ему на голову. То есть взорвалась где-то буквально в паре метрах. Моментально, конечно, всю милицию сменили, естественно, вот, на новую. Вот. А новая милиция была очень любознательная. Значит, я помню, занимаюсь на рояле, сижу, играю, первый этаж. Кно раскрыто, значит, и вдруг сзади так <laughs> я оборачиваюсь, стоит милиционер. Говорит, ой, извините, молодой человек, вот, це, вот це я бачу, вы все играете, играете, играете. Скажите, а когда вы работаете, в принципе? <laughs> я такой, во-первых, опять же, вопрос, а потом говорю, ну, понимаете, ну, мы вообще-то живем на бабушкину пенсию, 70 рублей. Ну, и на 25 рублей бутылок-то собираем после каждого, значит, матча с сектора. он ну, так неодобрительно. Угу. Ну, понятно не трудовой типа элемент. А я уже был, хотя лауреатом международного конкурса, у меня была зарплата оп, по тем временам 300 рублей. Это было вообще, когда зарплата была у всех 110, а у меня было 300. Я был лауреатом, все, я уже зарабатывал хорошо, мог содержать семью. Так что это все такие этапы пути. Это все происходило в этом доме? Вот мы сейчас к нему подходим. Тут написано музей, правда, не знаю чей. Значит, этот дом снесли. Почему снесли? Потому что, как гласила молва, жене одного из наших первых президентов, которые жили здесь. Ей нужно было, чтобы открывался вид из окна на Андреевскую церковь. И домик снесли. Но позже его восстановили. Восстановили в том же виде, в котором он был. Естественно, интерьеры другие, интерьеры новые. Все. Но, тем не менее, вот этот домик, вот он здесь стоит. Десятинная улица моя, родная, Десятинная, 12. Володимире, якщо порівняти е, Київ сучасний з Києвом вашої юності, вашої молодості, е, на чию користь буде порівняння? Перше, що стало менше корінних київлян. Це явно. Тому Київ втратив в чому-то своє ліце. В чомусь втратив в архітектурі. Хоча є багато красивих комплексів архітектурних, які з'явилися. Але знаєте, засілля, так сказати, ніби скребів, особливо в Пьорлі посередині подолу такого монстра, Я считаю, что это недопустимо. Недопустимо было застраивать склоны Днепра. Жизнь сама по себе сейчас достаточно сложная. Искать какие-то в ней положительные эмоции можно только среди нашего подрастающего поколения, среди наших детей, которым предстоит жить в этом городе. Предстоит его, наверное, украсить, может быть, что-то снести из того, что настроили. Я думаю, что они все-таки будут умнее нас, и они будут беречь этот город, вот как берегут города в Прибалтике, берегут города в Европе, понимаете, Там, может быть, Киев возродится, в смысле, его дух возродится, потому что Киев подол это, например, маленькая Одесса, понимаете, да, прекрасно, что это такое. А Киев это город для жизни. Когда ко мне приезжают мои знакомые друзья, приезжают, например, друзья, актеры, приезжают из Москвы, они говорят, боже, как у вас хорошо в Киеве жить. А вот работать, к сожалению, я хотел сказать, не особенно, потому что есть нюанс. Вот. Ну, давайте пожелаємо нашому Києву, нашому любимому Києву, щоб був спокійний, щоб був мирний, щоб вони не ні такі сили, ні внутрішні, ні зовнішні. Коли легендарний письменник Шоломалейхам виїхав за кордон, він у листі до рідних написав: як жалюгідно тепер виглядає Київ після блискучого Парижу і чистенького Берліна. Але якби мені запропонували зараз обрати для життя одне з цих трьох міст, я б без зайвих вагань обрав лише Київ. Любіть свою батьківщину велику і маленьку. З вами була програма Життєві історії. Я її ведучий Василь Звірів. Сьогодні моїм співрозмовником став корінний киянин, відомий композитор Володимир Бестряков. Дякую за участь у програмі. Дякую. Всім привіт. Побачимось.